Братья, многие легли 200-300, сам 300. простите Ой, а що сталося? Росія ж велика і сильна страна, і у них пачерніте все за планом. Чи на болотах щось змінилося? Невже путінські вояки втомилися приховувати правду? Що ж, давайте подивимося. Ми добровольно підписали ці контракти в СВО, і цей фашизм. А в тоді фашизм у сліді нас і намагається і нас любыми шляхами. Вітаю, я Інна Набок, а це новий випуск з не постукали. І як ви вже зрозуміли, розпочну я його сьогодні не із заяв брехливих пропагандистів, хоча й про них сьогодні поговоримо, але трохи згодом. Ну а зараз розпочну із сенсаційних звернень окупантів. которые зізнаються, что у них есть огромные проблемы та втрати на фронте. Милые родные, кто на связи, кто спрашивает за своих бойцов, за своих мужей, отцов, сынов. Мы выбрались группой 30 человек, 138 бригада, 138 бригада отряд Шторм вы, выбрались. Не все. Многие. Из 46-30 человек я вывел. Братья многие легли. 200-300. Сам 300. Простите. Простите. Кого не сберу. Выбрались еще не все. Я тащу ще людей. І все це відбувається в той момент, коли усілякі там Попов, Салавйов, Гаспарян, Скабєєва, ну і подібні їм бридкі путіністи у своїх ефірах щодня заявляють, що вони мають просування і успіхи на полі бою. Тим часом окупанти записують з поля бою ось такі щиросердні зізнання. Дорогі са Володимир Володимирович, Ми к вам вирішили звернутися за допомогою. В нашей ситуации только поможете вы и, соответственно, все люди, граждане Российской Федерации. Мы попали в такую трудную ситуацию и решили вот так вот хотя бы поступить. 11 мая мы подписали контракт с Минобороны добровольно. Добровольно пошли участвовать на СВО. При подписании контракта нам проинформировали, что мы будем стоять на вторых и на третьих линиях на постах после тренировочного лагеря. по Поприбитті на передок, ми поняли, що нас обманули. Обманули? Та не вже не може бути. Або дуже навіть може, бо так і є. Я от тільки тепер думаю, це що виходить. До них дійсно почало щось доходити, Чи й мені здалося. Хоча давайте подивимося, що у них там далі по сюжету. Ми поняли, що там щось твориться неладне. Ми виточили ранених, які пролежали там 5 днів, штурмували 29 го числа. Їх ніхто не збирався забирати. Никто не сказал за них, что они там есть, чтобы мы их забрали. Была какая-то определенная задача, чтобы мы выполнили ее. Мы ее выполнили, вытащили раненых. Спустя месяц по обещанию командира рота, что нам будут вести продовольствие, еду, воду. Будем э, раз в две недели отдыхать в тыловых лагерях э, все эти обещания. Это было все пустышка. Тем самым, с продолжительностью месяц, без еды, без воды без каких-либо условий для проживания. Мы выходим на различные штурма, на различные задачи, которые поставляют нам люди, которых мы ни разу не видели. Ведут нас на убой. Из 110 человек нашей роты осталось менее 25 человек. И каждый днем наши ребята приезжают -ми, 200 двухсотые остаются там. Так, да, краще для вас будет зрозуміти, что вас никто не почує. Хоча, знаєте, як ваше військове керівництво на це відреагує, ніяк. Але ні, може таке бути ще один варіант. Вас знайдуть і покарають за правду. Бо ж те, що ви почуєте далі, те, що вони розповідають далі, шокуюча правда про окупантів. Коли ми виконуємо завдання, по нам наша же наше арта працює, не нас хочуть, будь-яким путем обнулити. ми не знаємо, що і як, поки ми здесь. Вот, ребята, вот сами скажите, как есть. Вот. Да, все так и есть. Никто не отказывается Я... выполнять свою задачу. Наши материалы не, не слышали нас больше месяца. Никто не может понять, что происходит. Почему такое отношение к нам? Мы добровольно подписали эти контракты. Участвуйте в СВО. Искрените этот фашизм. А в итоге фашизм, он среди нас. И пытается искренить нас любыми путями. Что и потребно было довести. Вернее, не так, потому что мы и так с вами знаем, кто даже хуже за фашистов. Но может теперь это дойдет и до них самих? Як думаєте, напишіть у коментарях? Та, якщо чесно, це ще не всі відверті зізнання на сьогодні. Ось лідер так званої профспілки шахтарів ДНР, той, що Олександр Васьковський, заявив, що Росія створила загороджувальні загони на кордоні з Донецькою областю. Це для того, щоб не випускати з Донбасу чоловіків і змушувати їх помирати на війні з Україною. За його словами, так Росія ставиться до жителів Донбасу як до бранців, і це шокує. Все почалося началось того, що е року, многие, е в 2022 році багато, які були мобілізовані в ДНР і пішли добровольцями. Люди просто е говорили, раз так, раз ви так воюєте, то воюйте самі. Коли він е сидить дома в Донецьку, е до нього приїжджають, забирають, арестовують. От з'явилася міграція з е ДНР. ЛНР в старые регионы России. Что мы увидели? Что у нас теперь организовался заградотряд. По указанию губернатора Ростовской области Голубева, теперь административная граница между ДНР и ЛНР, она такая же, как государственная. То есть там есть Такая же зона, в которую нельзя заходить, только через пункты пропуска. Любой журналист Российской Федерации может приехать на любой из пунктов пропуска и посмотреть, как поступают с донецкими мужчинами. То есть это как, как с пленными. Если ты, не дай Бог, через, мимо пункта пропуска пытаешься э, проехать, ну, у нас же ДНР уже Россия и Ростов Россия. Вот. И если ты э, пытаешься менять пункта пропуска, то ты уже преступник. То есть ты автоматически арестовываешься, с тобой как э, с заключенным э, ведут э, себя, и, ну и как правило, ты... какой позор, господи! Мы обнаружили с удивлением, что там такие же русские, как и мы. Да. Мы пришли на помощь этим людям. Ой, это так поворот. Теперь мне интересно, что с войсковским будет А зараз лише додам, якщо це вже відкрито заявляє людина, яка є прихильником, нагадаю Росії і зараз перебуває у Донецьку, то це вже масштабна проблема, яку просто не можна замовчувати. Та пропагандистам та очільнику Ерефії не до цього зараз. Ім там різниця, що відбувається на фронті, якщо їм байдуже на втрати особового складу, чи приміром, що відбувається на окупованих ними територіях, на які їм всім теж у кремлівських кабінетах начхати, особливо коли не вщухають обговорення подій довкола Дональда Трампа. То чи не про Трампа єдиного вже третій день поспіль говорять і пропагандисти. Бо доля і життя своїх солдат їх не бентежать, ну і ніколи не бентежили. Одним більше, одним менше, вони ж пачками їх відправляють на фронт. Тобто таке. Тому вони зараз все розмірковують над тим, товариш Трамп для Росії чи ні. І ось російський кінорежисер Шахназаров, який регулярно ходить по різним брехливим телевізійним шоу, тобто в гості до оруперів Кремля, заявив, що прихід Трампа до влади для Росії нічого не змінить. Давайте послухаємо. Ктоді в этом смислі? Я, несмотря на всю человеческую симпатию по отношению к Трампу, ну, мне кажется, не стоит нам, не стоит нам иллюзии сейчас питать, и вот что вот Трамп вот, вот выиграет, он раз и все повернет. Классовый интерес сильнее, и Трамп не повернет этого, к сожалению. До тех пор, пока они не убедятся, что это просто им невыгодно. Вот только это. А это Страх. может быть. А? Товарищ Макьявиль говорил, человек по своей природе порочен, добрые поступки его заставляют совершать исключительно страх наказания. Конечно. Вот когда абсолютно. будут ощущать страх. Конечно, конечно, да? все, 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 абсолютно. Тим часом, в іншій пропагандистській студії впевнені, що не такий вже страшний звір, як його малюють. Тож Трамп їх не лякає, навіть якщо він буде наполягати на тому, щоб росіяни заморозили війну. Це уряд американських СМІ, політика і там це вряд других. Вони написали пряму текстом, що і збрання це катастрофа для України, тому що Венс. был одним из главных сенаторов США, который пытался не дать Украине денег, вот на когда, они, когда им очередной транш американцы выделяли. Венс абсолютно рубит правду матку по Украине и не только те заявления, которые вы видели. И, конечно, есть теоретическая вероятность, что он придет к власти, и как и Трамп полностью сменит свою риторику. Но здесь просто они наталкиваются на объективную реальность, когда а, вот, первые несколько месяцев после прихода к власти это идеальное окно возможности, чтобы сбросить Украину. Когда еще можно все то, что было сделано на Украине, все эти ошибки, последствия возложить вину на, на предыдущую администрацию. Когда у вас нет своей истории поддержки Украины, выделение ей денег, убийства американских военных, рисков ядерной войны и так далее, которые помешают вам принять вот это важное решение. Поэтому и Венс, и Трамп с большой долей вероятности будут пытаться выйти из украинского конфликта. Я здесь, после завершаю уже, я здесь абсолютно не согласен с некоторыми нашими патриотами, которые говорят, что избрание Венса это для нас проблема, и Трампа, потому что они нас будут уговаривать на заморозку конфликта, нам это не надо, они, они будут нас уговаривать на заморозку конфликта. Но это, это лучше, чем когда у вас есть президент США, который ведет против России крестовый поход. Это их запросные требования, которые могут быть сдвинуты, исходя из наших желаний, готовности, ситуации на местах, а самое главное, нашего понимания того, что американцы вынуждены будут заканчивать войну на Украине, чтобы заниматься Восточной Азией. И тут у нас есть пространство для маневров. А от путіністка Вітязєва чомусь вирішила, що куди більше загроз існує зараз для України. Ну, це якщо Трамп переможе на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Це е, очікування від президента Трампа, його віце-президента, да, все прекрасно. Вони дійсно, мабуть, закінчать війну на Україні. Тільки одразу ж розжгуть наступну. Тому що угроза зі сторони Росії для них нікуди не дінеться. Просто Україна – це завідомо убиточне підприємство. Да, вот, Они против а Китая Тра а Трамп бизнесмен, Они против нас. он не будет тратить деньги на вот, вот, на вот это вот все, и он не будет пачкаться вот об это вот, а вот будет, зеленое, грязное, немытое, вонючее, которое, собственно говоря, никакой прибыль, прибыль, ключевое слово, прибыль, что я буду с этого иметь? Трамп с этого иметь ничего не будет. Поэтому просто спустят, извините, да, вот-вот-вот, извините, в унитаз и просто будут думать так, ребят, а вот где нам будет выгодно? Потому что военно-промышленный комплекс США, он так. должен постоянно они получать заказы. Украины. А подсумовывая все эти свои никчемные балочки, они заявили, что американцы – кровавые бизнесмены. Как вам? Что касается товарища Трампа и его команды, слушайте, американцы – это кровавые бизнесмены. Нам не надо надеяться, что придет Трамп, придет его команда, и на Украине война закончится, именно НАТО отойдет. Нет, Трамп будет красиво, да, как, как он обещал, он сделает. Но он будет воевать и поставлять руками других НАТОвских товарищей, и мы их, как с вами прекрасно все знаем. Так они сейчас то же самое делают. Да, и то же самое они сейчас делают. Так что поверьте, для них это бизнес-проект очень серьезный бизнес-проект навредить России, забрать под себя всю магистраль по газу, по ГСМ, по всем остальным экономическим проектам. Для них интересна сама земля Украины. Мы прекрасно с вами знаем, что земля в Украине это шикарная, плодородная. Очень много там они могут зарабатывать, но не уйдут. Вы поймите, они туда лет 25-30 вкладывали огромные большие миллиарды и сейчас они возьмут, откажутся от бизнес-проекта. Да, они воюют до последнего украинца. И вот пока они не уничтожат последнего украинца, для чего? Для того, чтобы очистить землю для своих которые туда придут и будут населять. Но этого не будет. И нам надо уже сейчас понимать, что нам надо с вами сейчас спецоперацию проводить до последнего сантиметра, миллиметра украинской земли. Та найцікавіше, те, що одразу після замаху на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа путінські пропагандисти запустили новий фейк про нібито причетність українських спецслужб до інциденту. Зокрема, так званий депутат Російської ради Федерації від тимчасово окупованого Криму Сергій Цеков закликав Сполучені Штати Америки розглянути версію причетності до замаху українських спецслужб. Мовляв, це Україна могла організувати замах, оскільки Трамп обіцяв зупинити війну. А Україна цього не хоче, каже Путініст. Та головне, що ми вкотре бачимо, що мета подібних і нічим не підкріплених вкидів пропаганди дискредитація України та керівництва нашої держави серед західної аудиторії. Тому росіяни намагаються наситити соцмережі та інфопростір власними вигадками та постійно спотворюють факти і правду. Тому не забувайте дбати про інформаційну гігієну. Я ж на цьому сьогодні ставлю крапку, але повірте, цинізм і нікчемність російської пропаганди не мають межі. Тому хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.